Я, я, я начну. Начну. Можно, можно начать с выступа и как подсумок, тогда уже пропозиции, да. чтобы они были понятны для этого. Когда начнем с выступа, да, я бы хотел бы вам напомнить, что этот налог, который будет а -а -а. вводить, дайте новый налог. Это абсолютно новый, новый, налог для нас, и мы его никогда не платили. Это налог на недвижимость, который будет дополнительным. И все разговоры о том, что мы что-то не дополучим, это, по крайней мере, просто некорректно. Новый налог, который мы вводим. Мы сейчас в проекте решения есть 1%. Вчера мы на выводной ради говорили, что в других городах тоже так, а то и больше. Я сегодня проанализировал несколько городов. Да, возьмем Днепропетровск, это крупный город, да. Конечно, наверное, нельзя с нами сравнивать, но постараемся, да. Они на 2016 год. Планируют 0,5% и 0,25% об зональности, две зоны сделаем. Теперь берем город Кировоград. Я читаю, було. читаю рішення міської ради Кировограда по ставкам на 2015 год. Ставки податку для об'єктів житлової та, та не житлової нерухомості, що перебувають у власності фізичних та юридичних осіб. Встановлюється на бази 1 квадратний метр базово подплані у розмірі 0,1%. 0,1%. одного Я уверен, что другие города тоже ставили. Проанализируют э, ну, почти все города. 30% городов не приняли вообще решение. И э, значит, соответственно, если они не приняли решение, они в этом году ничего не платили. На основании тех выводов, которые мы сделали и посмотрели, все города в основном снижают ставки. Почему? Потому что все борются за инвесторов. Все прекрасно понимают, в какой ситуации сейчас бизнес у бизнеса, кроме того, что мы добавили налоги там да, и на землю, все говорят, мы не поднимаем. На самом деле, в номинале мы не поднимаем, да, 3% остается. Но я опять же сделал вывод, если человек платил 100 гривен, 100 гривен платил в 2013 году, то в 2016 те же 3% будет 187 гривен. Почему? Объясняю. Отдельно для депутата Э, директора дирекции парков которые не знают что такое индекс это 25% которые умножается на ту сумму и получается если 100 гривен было то будет 125 в этом году индекс позавчера озвучил наш э, министр экономики от 45 они планируют сдержать до 50 умножаем 125 еще на 50 получаем 187 если так как предлагает э, депутат Витсжероте э, это надо будет умножить еще в два раза. Итого, если мы были получали в 2013 году предприниматель, который э, продавал алкоголь, получал э, 100 гривен платил, он будет платить 400 плюс 5% акцизного сбора с алкоголя и табака который он включил в свою себестоимость. И в дальнейшем, в дальнейшем, если вы думаете, что это предприниматель заплатит, нет, это заплатят все те потребители, которые ходят в магазин. Они впрямую сразу это поставят в цену. И вы увидите и это в своих это не предприниматель, а опять заплатят только люди. В дальнейшем, э, что касается... Что касается теперь сбора э, того предложения, которое у меня есть по зональности. Это в корне неправильно. Очень правильный подход, это все-таки от э, оценочной стоимости. Потому что, я беру простой пример. В одной зоне э, магазин, ну например, да, сетевой, любой там, а АТБ, в одной зоне он будет платить э, по одной ставке, в другой зоне он по другой. Хотя выторг может быть гораздо больше. И сама ценность магазина больше. Для того, чтобы мы не, не, не нарожали наших, не на, на э, коррупцию, которая, да, кто проверить после того, какую зону кому поставили. Кто проверит после этого? После того, как чиновник поставит зону, первую, вторую или третью. Кто это проверит? Адрес. Кто проверит? Адрес будет, кто проверит. Никто не проверит. Я вам скажу. И, и чиновник им будет иметь право поставить любую зону. Почему не надо зоны? Да? Мы можем взять такую же ставку, как ставить, например, Днепропетровск максимально да, 0,5 и поставить везде. Это будет понятно, ясно, и не будет дальше э, возможности для коррумпированности. Надо вот это вот. 0,5 это достаточно. Теперь задаем вопрос следующий. Какая у нас база подкувания? Сколько у нас квадратных метров, которые мы должны подговати? Никто не знает. Кто зарегистрировался, тот и получит, правильно? А кто не зарегистрировался, у кого не пришел, не сделал декларацию, значит он не будет. Так выгодно не платить. А сколько будет тех, которые будут желание платить 0,1 Не будет желание? И 0,5. Конечно, больше тех, которые будут платить 0,5. Потому что 1% это больше. В бизнесе не бывает. Бизнес. Если есть возможность платить, он, конечно, не будет платить. Но если есть маленький податок, зачем ему? Он будет прекрасно платить один податок. Дальше переходим. Что касается недвижимости и жилого, да, то, что говорил депутат Боднер на митинге, сказал, что а депутаты, депутаты сделали бизнесменам и э, людям простым одинаково 0,5. Я отвечаю, 0,5 будет только после 120 квадратных метров, которые приняли. Это если у человека квартира 150 квадратных метров, то он заплатит аж 180 гривен за, если у него квартира 150 квадратных метров. У всех тут квартиры по 150 квадратных метров. И это еще раз, это 30 метров квадратных умножаем на 6 гривен. Теперь э, еще один миф, который был насчет того, что у нас будет меньше, не будет меньше, потому что я уже сказал, будет инфляция, и потому что у нас заработ минимальная заработная плата как минимум в декабре вырастет. Это уже будет, дальше. Но самое интересное, куда податки наши тратятся? Мы же сейчас же соберем, да, бизнес соберет. А теперь мы посмотрим, как в 2013 году, в 2013 году, в 2014 году были освоены деньги из податков тех, которых мы сейчас соберем. Бизнес сейчас выкрутим до конца, да, он даст все эти налоги, мы их удадили. Вот, например, департамент жилого коммуна... коммунального господарства. План был, это мы собрали, да, сколько дней, разделили. План был 48 миллионов 507 тысяч. Слушайте следующий цикл. Выполнение 22 миллиона 531. 000. Если в бизнесе так было, уже любой бизнес загнулся. Дальше. 2014 год. Это тогда, когда у нас еще... К сожалению, где-то... Ну, я вам скажу так. Выконание по департаментам по отдельных 37%-50%. <coughs> это то, что мы выконали. А теперь говорим, что дальше подходим, что как черкасский бизнес платит налоги. У нас есть еще одна хорошая цифра, это анализ сбора податки на одного работающего человека. Я в прошлый раз зачитывал, зачитаю еще, я поднял цифры точные. Черкасы получают податка Податков собирает 530 миллионов 222 тысячи на 84 тысячи и 6 работающих, что составляет на одного работающего 6 265 гривен. Львов собирает 1 миллиард 723 миллиона 500 тысяч на 516 и 4 работающих, что составляет 33, 3 337 Черкасы 6, 265, Львов 330, 337. Кировоград, ну Львов, да, это ж просто столица Запада, там, там у нас э, туризм развито, туда все идут, и там собирают меньше. Кировоград, такой же город как мы, у них там 0,01%, 0,1%. 0 342% собирают мы 520 собираем, они 342 миллиона 396 тысяч. У них работающих 111, тысяч. Что равняется? Получает на одного человека работающего 076 гривен. То куда же мы дальше? Сколько же надо еще? Это получается в 2 раза в 2 и 10 раз. То куда же мы дальше? И что мы хотим, чтобы у нас развивалось? Мы хотим, чтобы предпринимательство, мы хотим, чтобы были рабочие места. Еще, один, еще одна цифра, потому что экономика не любит просто так говорить. 50 миллионов, там не доложить. Выполнение нашего бюджета местного на, за 5 месяцев, за 5 месяцев, 116%. Это что значит? У кого бизнес на 16% увеличится? Ни у кого. Не, у, да. Еще хорошая цифра. Э, спад розничной торговли, то, что мы говорим, спад розничной торговли, Черкаса, 18,7%. Я думаю, что есть у нас, тохики подтвердят. 18,7% это спад розничной торговли. То получается как? Спад розничной торговли э, зарабатываешь меньше, а податков заплатили уже больше. То куда мы так придем? То кто же будет работать по недвижимости? Мы видим прекрасно, э, у нас можно пройтись по улицам, и все везде видят аренда, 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 сдается в аренду. Это от хорошей жизни. Это у них как хорошо в Как он заходит в податок с недвижимости, которая у него стоит и не приносит никаких прибыли, а только дает еще больше. А кто на грани работает, у которого есть рентабельность, он просто кормит свою семью, и его этого достаточно. Мы добавляем сейчас ему два податка на недвижимость и на землю, и он закрывается. То, что мы получим. Как нам дают э, наш финансовый департамент, дает э, наши сведения, да, и говорит нам, показывает. Ну, очень просто. Берется было, податков собрали 200 тысяч, умножаем на 3%, будет не 200 тысяч, а будет 2 раза, уже будет 400 тысяч. Это математика не будет. Регламент, спасибо, я больше очень... не буду. У меня есть несколько предложений, которые я хотел обсудить. Э, я поддерживаю э, это по квартирам, да, сделать э, для жилья. Пильгу. Кстати, вот мы для предприятия пилюгу ни одной не сделаем. Для жилья сделаем. 80 метров квадратных э, дом 220 и сукупно, с которой не будет браться, 0, ну, это 400. Единый налог Что? 300, я извиняюсь. 300, да? Теперь налог на недвижимость для и жилья, и предпринимателей 0,5% от минимальной заработной платы, которая, опять же, говорю, что в декабре увеличится. Что касается ставок, ставок по, земле, по земле, я бы тоже хотел, чтобы у нас было как можно меньше различных ставок. Чем будет их меньше, чем проще будет их э, регулировать и тем проще будет сплачивать. Это оставить 3% на, э, на все, 3% кроме АЗК, э, АЗС. Э, ну, газовых заправок, кстати, мы почему-то их не упомянули. АЗС, газовые заправки, игорный бизнес, мафры. Наверное, все. И все, 10%. 10%. И в том предложении, которое вчера я озвучивал, я тоже считаю, что мы должны ставками регулировать то, что мы хотим, чтобы развивалось. Да? И то, что нам дают податки, и то, что согласен с мирским головой, что надо стимулировать те долгострои, которые стоят. Но понимая, что в 2016 году ситуация не улучшится, это однозначно, мы таким понятием Вот все бы то, наверняка было бы логично поставить три года. Потому что следующий год, вот, я думаю, что он не будет таким успешным для нас. Хотелось бы, конечно, да, чтобы был успешный вот. Но наверняка экономика, смотря той ситуации, кто сейчас, оставить три года и после трех лет поставить... Э, 10 лицов для того, чтобы стимулировать человека, он должен понять, что он за три года должен построить. А если за три года не построил, тогда, конечно, Все, спасибо.